Як все ж таки швидко лине час, і ось уже закінчили свої виступи другі курси. І я на цю сцену запрошую групи третіх курсів. Чи готові учасники? Ну що ж, наша конкурсна програма триває. І на сцену я запрошую позитивно-емоційних ВМ-31, ваші оплески учасникам. Любов придумана не нами, вона від Бога нам дана, і хоч любов буває рідна, та кожна справжня завжди лиш одна. Любов безмежний та чудовий дар, Ще дав творець своєму дворінню. Любов це жертва, серце жарт, і райський спокій в дипіння. Вірш дючева, «О, купійстві нам ми любим!» О, как убийственно мы любим, Как буйность слепости и страстей, Мы то всего, вернее, губим, Что сердцу нашему милей. Давно, гордясь своей победой, Ты говорил, она моя. Год не прошел, спроси и сведа, Что уцелело от нее. Куда ланит девались розы, Улыбки уст и блеск очей? Все опалили, выжгли слезы, Горящие благою своей. Ты помнишь ли при вашей встрече, при первой встрече роковой, Ее волшебные взоры, речи и смех младенческой живой. И что ж теперь, и где ж все это? И долговечен ли был сон? Увы, как северное лето, был мимолетным гостем он, судьбы ужасным приговором твоя любовь для ней была, и незаслуженным позором на жизнь ее она легла жизнь отречения, жизнь страдания, в ее душевной глубине. Ей оставались вспоминания, но изменили и они. И на земле ей дико стало, очарование ушло, толпа плынув в грязь топтала, все, что в душе ее цвело. И что ж от долгого мучения, как пепел с бречей удалось, боль злую, боль ожесточения, боль без отраты и без слез. О, в убийстве нами любів, як буйна сліпості страстей. Ми то всього верніє губим, що серце нашому мілі. Ми ніколи не задумуємось над тим, як часто ми ображаємо своїх матерів. І забуваємо, що ніхто не здатен покохати нас сильніше, ніж материнське серце. Слово мама росте разом з нами тихо. Як тихо ростуть дерева, сходить сонце, розквітає квітка, як ладить дитину по голівці, рідна рука. Мати, материнське серце здатне перейматися болем дитини на відстані, журитися долею своїх дітей усе життя, якби могла життя б віддала. У цьому залі присутні матері, і в честь їхнього кохання до дитини у Діана виконає пісню Наше перше слово, а тебе?». What <laughs> the Чинится сердца. Кохання – одне з піднесених шляхетних і прекрасних почуттів. Кохання панує над світом, воно поза віком і часом. Та іноді ми знаходимось на роздоріжжі. До вашої уваги сценка «Сюрприз шкафу». обычного и застукал вас. Шампанское, бокалы. Ах ты, падшая женщина, при таком-то муже. Артурчик, да что ты такое говоришь? Никого здесь нет. Да это не я говорю, это бабки у подъезда говорят. Хорошо, что в нашем подъезде Артур Егименко живет. Ни одной сосульки на козырьке нет, он все свои рогами сшибает. Да, а что ты хотел? Что у меня держал? Что на руках меня носил? Я носил тебя на руках, понишь? Саша раз на руки взял и все, грыжа. Ничего что характерное, раз на руки взял, грыжи две. Между позвоночной и мать твоя. Я его найду. Ох, ему не поздоровалось. Ты учти, Артура бить не прощать, Меня раз трамваи под зад пинанули, так я взял всю свою мужскую силу, все свое свою начало, всю свою гордость кулак вот так взял и все! На трамваях больше не есть, я его найду. Ох, ему не поздоров. Ну понятно же, ну косяк женщина, сейчас здесь будет море крови. Готов получить тумаков человек. Какой шкаф? Какой шкаф у тебя, Артур, хороший? Под цвет обоим главное такой хороший шкаф. Замок здесь только такой амбарный на весной повесить и вообще. Ты если что, Артур, и как найдешь чего, ты звони ко мне. Я дома сейчас только сим-карту вытяну, всем но ну ты звони, Я его найду. ёлки <свят> Я его найду. Ох, ему не поздно, найду я его. Я сейчас милицию вызову. Ах, да я. Ушел, ушел? Ах, ушел. Ага, ну повезло ему. А то б я, Тор когда бы ему леща. Я что хочу сказать. Если у вас нет мускул, нет денег, вы не отчаивайтесь. Юлки-полки, боритесь за свое счастье, и ваша женщина будет всегда с вами с праздником. І великого кохання! Ми всією групою хочемо поздоровити вас, всіх присутніх в цьому залі з наступним святом, дня, святом кохання. І ще ми хочемо поздоровити нашого улюбленого куратора. 15-го числа йому день народження. Отримувати квіти, правда? А зараз я хочу звернутись до наших членів жюри. Вам не сумно? Нет?